Я вас люблю. Хоть я бешусь, хоть это труд и стыд напрасный, и в этой глупости несчастной у ваших ног я признаюсь. Мне не к лицу и не по летам, пора мне быть умней, но узнаю по всем приметам болезнь любви в душе моей. Без вас мне скучно, я зеваю, при вас мне грустно, я терплю, и мочи нет сказать желаю, мой ангел, как я вас люблю. Когда я слышу из гостиной ваш легкий шаг или платье шум, или голос девственный невинный, я вдруг теряю весь свой ум. Вы улыбнетесь мне отрада, вы отвернетесь мне тоска, за день мучения награда мне ваша бледная рука. Алина, жальтесь надо мною, не смею требовать любви. Быть может, за грехи мои, мой ангел, я любви не стою, но притворитесь. Этот взгляд все может выразить так чудно. Ах, обмануть меня нетрудно, я сам обманываться рад. Милые дамы, думаю, почти у каждого мужчины есть та Алина, которой бы он вслед за Пушкиным мог обратиться с подобным признанием. Разумеется, до пушкинского гения вряд ли кто-нибудь дотянул, да это и не важно. Главное, чтобы вы поняли, как мы вас любим. Раз в год я тоже становлюсь рифмоплетом, поскольку считаю, что для поздравления милых дам больше всего подходит стихотворная строфа. И поскольку до сих пор я знакомился со своими поэтическими экзерсисами лишь ограниченный круг адресатов, не будет зазорным, если обращусь с одним из них ко всем женщинам Вселенной. Пришла весна, сомнений нет. Поклон нижайший и букет спешу послать во все пределы. И в дополнение к стихам весна идет в честь милых дам, звучит на струнах примаверы.